Всем привет! Готов еще один вездеход, который пойдет у нас в город Красноярск. И эта машина у нас на шинах Феникс. Ну, ввиду того, что заказчик может заказать любые шины, мы их приобретем, установим. И вот заказчик этого вездехода захотел вот такие шины Феникс. Не знаю, видно, нет, размер у них 1450 на 500. Вот такой протектор. Ну, что я могу сказать? Сейчас прокатился. Если едешь медленно, конечно, стиральная доска. Но чуть газку поддавил, побыстрее поехал, уже нормально. Ну и колеса, конечно, сейчас перекачаны. Надо бы их спустить. Установлен автономный отопитель. Установлены канистры, дополнительные корзинки, в которые можно положить не только канистры, но и какой-то шансовый инструмент. Там крепления для лопат, еще будут крепления для топора. Здесь установлена раздатка ГАЗ-66. Карданы. Все карданы, все три кардана стоят от японского грузовика Isuzu Elf. То есть, мощные карданы, ничем не слабже, чем от ГАЗ-66, даже, я бы сказал, помощнее будут. Установлена лебедка, фары, повороты, зеркала, дворник, а наверху люстра и вот такой кенгурин. Такой кенгурин попросил заказчик сделать, типа ветка отбойников. Багажник спереди, багажник сзади. Также люки в этом вездеходе спереди и сзади. Два люка. Сейчас поедем на испытания на 3-4 дня в тайгу, в горы. Пройдем на нем порядка 300 километров. Также здесь сзади установлен фаркоп для буксировки прицепа. Лесенка, раскладная лестница, чтобы можно было залезть на крышу. Дверь устроена так, что как ступенька используется. Наступаем и залезаем внутрь. Здесь слани для сна сделаны. Как я сказал, уже люк, автономный отопитель, свет, обшивка, отделка, все это сделано. Печка тосольная и печка дизельная. Две печки в заднем кунге стоит. Панель приборов от Газель. Здесь установлена в переднем мосту электроблокировка жесткая. Так, сзади здесь диванчик для 2 человек. Ну и вот это все место расстилается в спальное место. И здесь может ночевать 1 человек в кабине. Вот так выглядит водительское место. Также свет, люк, зеркала. Стали делать большие окна. Очень увеличился обзор. Стало намного интересней смотреть, что там в лесу находится. Как-то вот так. Всем спасибо, всем пока.